Короче, пацаны, мы завели эту, блядь, корчелыгу. Блядь, бобры ели. Картон не выбрасывать. Вонючка была. Вот здесь у нас работает, нахуй. Блядь, в Е-классе, нахуй, в Мерседесе сзади, блядь, вообще. Диван. Всем привет! Здорово всем! Лохмуты снова в деле. Нас так долго не было. Мы искали машину для нашего канала. Собственно, вот она. Встречайте. These brothers, my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers, my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers, my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta ride or die. Пацаны, сейчас проведем небольшой обзор о тачке, которую мы купили за 15 тысяч рублей. Выбор был очень сложный. Искали мы целую неделю его. Но выбор остановили на этой лабочке, на нашей. ВАЗ-2106 97 года. По кузову машина в идеальном состоянии. Если смотреть, вон Stats 3. Ну а так, если быть честным, конечно, кузов подустал. Да, конечно, деталь вот есть. Все отваливается, короче, ржавчина. Стоп. Видала эта задница не один раз уже, видимо. По этой стороне, в принципе, эта сторона выглядит очень даже неплохо. Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй. В принципе, машина по цене холодильника и любой бытовой техники. Вообще. На ходу. Управлять, конечно, ей невозможно. Она вообще не едет. Едет, но либо влево, либо вправо. Но прямо очень редко. Пушка просто. Правда, ведет всю как шалаву. В принципе, по кузову машина очень в хорошем состоянии, как бы для этих годов уже. Давайте проведем мини-обзор на наш Шорш. Давайте посмотрим. Самое главное в сердце машины. Если оно есть у нее, конечно. Сейчас мы об этом узнаем. Мы капот открывали, честно говоря. Бля, где это залупа нахуй? Ага. Сердце, которое может остановиться в любой момент. Тут-то пиздец, тут-то все в масле, все в антифризе. Но она работает. Работает. В принципе, здесь и все. Давайте заглянем в салон С-класса. Тут начинается пиздец, в принципе. Сиденья, коты, собаки, я не знаю, может быть, тут все вместе они-то драли, ели, блядь, бобры, я не знаю, короче, может, зоопарк здесь, я хуй знает. Все, короче, все вы так поняли, что все у нас вот так вот здесь находится, работает. Ой, как-то так, короче, все у нас здесь вот так вот. Ручник хуй знает, работает, нет, блядь. Поездит маленько еще. Как-то так. Посмотрим, что у нас от прежних хозяев осталось. По бардачкам пошаримся. Картон не выбрасывать. Вонючка была. Ой, блядь. О, кстати, вот она эта. Ресничка, блядь, которая у нас отпала. Тоже лишняя деталь. Вот это вот так вот здесь у нас работает, нахуй, примерно.
Вот еще есть, блядь, салфетки, блядь. Это, блядь. Хуй знает, короче. То же самое. От дворников какая-то шляпа, короче. Короче, нихуя интересно нам не оставили. Переходим мы на пассажирский задний ряд. Обана в рот. Тут у нас, блять, как, блять, в Е-классе нахуй, в Мерседесе сзади, блять, вообще диван такой, блять, как дома, блять, прям, охуительно просто. Ой, ебать, что-то еще нахуй, пепельница. Как-то так. Давайте заглянем еще в багажник. Блядь, так открывается. Тут у нас, блядь, мешки валяются какие-то. Канистры, нахуй. Наверное, чтобы на заправку на ходу делать масло, двигатель. Воронка. Масло какое-то тоже, видать, оттуда. Праздник, которому не нужен повод. Блюдо, которое Мешки. должно дарить яркие эмоции. Не будем скрывать, что там, не знаю. Может, трупак валяется. Не знаю. Пока не рискну этим заниматься. Домашние еды гурман-продукты каждый день Чё, дают всё? гастрономическую сказку тем, кому не безразлично. Вот и весь обзор небольшой на нашу На площади бешеную 6 квадратных метров есть все, что пушку. даже больше. Ассортимент премиум супермаркета насчитывает более 40 тысяч. Пшеница везде, я не знаю, то ли куры жили здесь, то ли свиньи. Румянится в булочке, кулебяки, Короче, пирожки. Мы следим за качеством каждого продукта и работаем только пока с не знаем, что будем с ней делать. Именно поэтому предлагаем деликатесы Будем по мере и возможного готовые восстанавливать. производители и другие фирмы. Будем приводить, в общем, потихонечку, Непременно оценим. нормально, более-менее машину. Десерт у вас сегодня на ужин? Не знаю, как у нас это Главное, получится. разложить фрукты и овощи со всего света. Будем стараться. Специальная система. Короче, как все поняли, что аккумулятор у нас сдохлый. Сейчас будем прикуривать. По катушке устроим небольшие. По парковке, правда, дальше не рекомендуется выезжать пока на ней. Ну все, блядь, мы на месте. Держитесь, пацаны. Будет сейчас страшно. Да. Ёба народ! Пиздец нахуй! Столба бы, блядь, не словить бы. Все, походу, пацаны, мы приехали. Пизда нахуй забуксовали. Бать, ну пиздец. Суппорта клинит у нас. Все, короче, не знаю, как мы будем на ней ездить. Все. Ну чё, подходит у нас серия к завершению. Не знаем, что с нее с этого получится. Ну, ездит она, прямо едет иногда. Едет. Единственный минус, блин, аккумулятора нету, мы сегодня измучились. Целый день, можно сказать, выехали мы в час. В час дня, и вот сейчас время уже у нас, наверное, часов 6. Ну, уже 6:30. 6:30 вечера мы только приехали. Намучились, конечно, аккумулятора нету, вот самый большой минус у нее. А так, Степан говорит, тачка метет вообще. Ну, боком валит. Бокоход. Бокоход полнейший. Ну, Ну что-то нам говорили, что заварка здесь, но что-то, по-моему, нет тут заварки. Какому легче, такому и крутится. Или это и есть заварка? да и хуй его знает. Короче, пацаны, мы не знаем, если заварками, мы должны, по-моему, крутиться оба колеса, но крутится как обычно. Возможно, что заварки уже, может, она и была когда-то, но ее сейчас уже нету там. Отзаварилась она сама, отвалилась. Короче, Да. как-то так. Пишите, предлагайте, что Что делать. с ней делать, да, в дальнейшем. Бюджет у нас пока ограниченный, совсем маленький, можно сказать, будем... Что под руками, то и будем делать с нею. Пишите, все. Пишите, в общем, предлагайте, что с ней можно поделать в пределах разумного, потому что
На данный момент у нас канал только развивается. Ну а также ставьте лайки, подписывайтесь. Чтобы у нас было какое-то стремление к чему-то, чтобы снимать было для кого-то. В общем, как-то так. Всем пока.